Вот ночую тут водохранилище. Там рыбаки ночевали. Ну, я решил заночевать уж. Почти легальная ночевка. Рыбы тут в море просто. Сейчас пойду посмотрю, рыбаки ночевали или нет. Что-то уснул, так и не слышал. Рыбы прямо двухметровые, мне кажется, тут плескаются. Покидаю свою ночевку. Вот там палатки стояли, я слева. Водохранилище такое огромное. Оттуда я приехал, вон там, где солнце, с этих гор. А тут маленькая речушечка с водохранилища этого. Ну, делают электроэнергию. В 8 утра. Ночью минус хотел, 5 градусов было. Плюс. Да, сейчас огромных не видно рыб без солнца. А вчера вечером тут такие были. Причем их тут сотни, тысячи. Да, испарины. Проездом особо не останавливаюсь. Через центр проехал. И дальше на Наполи. В том году я тут был. Проехаться приятненько, конечно. Вчера успел в веломагазин. Все починили мне. В конце еще в траву въехал. Два колеса проколол. Взяли с меня 85 евро. Но сзади я поставил новую шину. Швальбы Марафон Плюс. 38 евро. Две камеры. По 5 евро. Колодки тормозные были целые, но я их регулировать не умею. Там была проблема. Так что 85 по-божески. Учитывая еще и римские цены, и итальянские в целом. Неаполь — это одно большое говно. Как в Индию приехал. Желание ехать смотреть какие-то исторические здания абсолютно нет. Желание одно — побыстрее отсюда уехать. Кораблей еще на дороге я не встречал у себя. Выбрался вроде в Сутутку из Неаполя. Да, он где-то в Помпеи. Не знаю, что тут, Везувий или что. Мне плевать вообще, никуда не поеду. Лишь бы найти ночевку сейчас. В этом аду, вернее, Неаполь — это хуже ада. Там закат. Ищу ночевку. Ла Пломбара какая-то. Ну, в принципе, уже тут можно заночевать. Нашел тут ночевку. Ночной Неаполь виднеется напротив меня. Ночевку у заброшенного дома. Вон там башенка наверху.
а под ней заброшенное здание. Днем покажу. Еще Неаполь вот такой. Вот такой ливень льет. 30 час. В большом заброшенном здании. Все бы ничего, но там бомж в углу еще. Коты ходят, птицы, летучие мыши. Ну, вот здесь я ночевал. Огромное заброшенное здание. Вернее, ночевал я там в палатке. А в 5 утра перешел сюда. Так как начался шторм. Ну и вроде один бомж тут ночует. Котов штук 10 минимум. Голуби всякие. Здоровенная. Докатил до Салента по дождичку. Ну такой не маленький городишко. Порт тут грузовой, здоровый. Чем-то известен этот город. Ну чем, я не помню. И туда, в Сицилию. Да, конечно, небо и земля. Саленто это я сейчас. Спокойно, все размеренно. Каны, Ницца. А рядом Неаполь. Как Индия. Пешеходы вылазят на дорогу. Нарушают правила всяко. Но хуже всех это мотороллеры, которые вообще снуют крути. И дорога, брусчатка старинная. Для велосипеда вообще не пригодна. Мне ничего не охота было. Ни Везувий, ни Помпеи снимать. Ночевку кое-как нашел. Ночевка вроде хорошая, но в 5 утра шторм. Перебрался в заброшенное здание, а там бомж все кашлял в уголке. Приходилось быть всегда на стороже, вдруг накинется. Ну, нормально. Вот под дождем уехал. Но дождь вернется, это факт. Ну, пока перекур у меня. Наслаждаюсь Саленто. Thank you.